свой путь мне явил. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Я, во-первых, хочу всех поприветствовать. J'aimerais saluer tout le monde aujourd'hui. Во-первых, сегодня День Отца, и я Avant tout, поздравляю aujourd'hui, c'est la fête des pères. J'aimerais féliciter tous les pères. Я думаю, что если мы все будем такими же отцами, каким является Отец Небесный для нас, Et si nous allons tous être des pères comme notre Père céleste, наши дети изменятся, наши семьи изменятся, и я верю, даже город изменится. nos enfants seront changés, nos familles seront changées, et je pense même la ville sera changée. Поэтому давайте будем стараться всеми силами быть похожими на нашего Отца Небесного. Voilà pourquoi on va essayer de tout faire de toutes nos forces, d'être semblable à notre Père céleste. А также давайте приготовим наши сердца сегодня для служения, успокоимся от всех дел наших, забот наших. Et nous allons également nous préparer au culte d'aujourd'hui. Nous allons nous venir auprès du Seigneur, de se calmer au fond de nous, de tout ce que nous avons eu à faire, de toutes nos affaires, pour qu'on soit apte, capable à recevoir la parole. Я верю, что Бог приготовил что-то особенное для нас сегодня, но мы должны быть способными принимать, быть готовыми слышать. Je crois que le Seigneur a préparé quelque chose de spécial aujourd'hui pour chacun d'entre nous. Mais nous devons être en mesure de recevoir ce qu'il a prévu pour nous. Наши духовные очи должны... Наши духовные очи должны быть открыты, наши духовные уши должны быть открыты, наше сердце должно быть открыто. Nos yeux spirituels et notre cœur spirituel et nos oreilles spirituelles doivent être ouverts pour recevoir. У меня были ситуации, когда я был внутри служения, и все вокруг были наполнены Духом Святым, а я стоял, не понимал, что происходит, почему я ничего, я не внутри этого движения. Et j'avais déjà eu un cas où je me trouvais dans un culte, tout le monde qui était autour de moi était béni, et moi qui étais dans le ministère, dans le culte, je ne sentais absolument rien, je ne comprenais pas qu'est-ce qui se passait avec moi. Поэтому нам важно быть частью того, что будет делать Бог, быть внутри этого движения, не стоять в стороне, не находиться где-то снаружи, летая в своих мыслях, но сфокусироваться на нем. Voilà pourquoi il est important de faire partie du ministère, d'être dans le culte, pas à côté, pas de l'extérieur, mais plutôt à l'intérieur, dans le mouvement, dans ce que Dieu est en train d'accomplir. В Писании сказано: приблизьтесь к Богу, и Он приблизится к вам. Dans le livre d'Ésaïe, il est écrit, plus approchez-vous de l'Éternel, il va s'approcher de vous. Также известно, что если мы можем жить без Бога, без Его Духа, то мы и будем жить. Бог сам не будет навязываться к нам, не будет насильно вкладывать что-то в нас, если мы не открыты для этого. Si nous ne sommes pas ouverts pour le Seigneur ne pourra pas nous forcer pour venir avec nous. Nous allons vivre notre vie. Lui, il va également vivre de son côté. Поэтому давайте вместе помолимся, пригласим Духа Святого в это служение, и пусть Он делает то, что Он запланировал для этого времени, для этого собрания. Пусть наши сердца будут открыты для этого. Voilà pourquoi nous allons prier ensemble. Nous allons demander à l'Esprit Saint de faire tout ce qu'il a planifié pour ce culte, pour que nous, ensemble, on puisse également recevoir ce qu'il a prévu pour nous. Дорогой Дух Святой, я благодарю Тебя за этот замечательный день. Я благодарю Тебя за то, что Ты собрал нас здесь сегодня. Я благодарю Тебя, Господи, за то, что Ты приготовил для этого дня, за Твою работу, Господи, за все, что Ты хочешь сделать и совершить сегодня. Мы провозглашаем Твое господство в этом собрании. Мы провозглашаем исполнение Твоей воли и Твоего плана для этого собрания, Господи. Все, что Ты хочешь сделать в каждом сердце, Господи, соверши во имя Иисуса Христа. Кому нужно, дай слово ободрения, кому нужно, дай слово утешения, кому нужно, дай слово обличения, Господи. Мы должны быть открыты для всякой Твоей работы, потому что это во благо для нас. Наши сердца пусть будет как мягкая глина в Твоих руках, чтобы Ты мог лепить из нас то, что Ты хочешь, Господи, чтобы мы могли приобрести образ Твой, стать теми людьми, которыми Ты видишь нас.
Мы благословляем сейчас это собрание, мы благословляем пастора, мы благословляем всех, кто будет служить сегодня. Пусть Твое Слово и Твоя работа, работа Духа Святого будет высвобождена во всей полноте, чтобы Церковь Твоя созидалась, чтобы Церковь Твоя укреплялась, чтобы Царствие Твое распространялось по всей земле. Мы также, Господи, сейчас молимся за тех, кто болен, за тех, кто находится в трудных ситуациях, связанных с болезнью, связанных с выздоровлением, Господи. Мы просим, Господи, Твоего укрепления, Господи, для Тани и для многих других, Господи, кто сейчас просто сражается с неверием, сражается с симптомами, сражается просто с тяжестью, Господи. Мы просим Твоего благословения, Боже, во имя Иисуса Христа. Мы знаем, Господи, что Ты победил всякую немощь и болезнь, и мы провозглашаем это Слово. Мы провозглашаем совершенное небесное здоровье в жизнь каждого человека, кто болен сейчас, кто выздоравливает, Господи, кто сражается с болезнью. Мы провозглашаем Твою победу, Господи. Мы знаем, что Ты уже победил. Мы знаем, что Ты уже все совершил в жизни каждого человека. И мы просто благодарим Тебя за Твое подкрепление, Господи, за то, что Ты помогаешь нам побеждать всякое неверие и всякий страх. За то, что мы можем силу Духа Святого пленять всякое помышление в послушании Христу. Для того, чтобы Твоя воля и Твой план, включающий совершенное полное исцеление, он полностью совершился. И я молю, Господи, ту работу, которую Ты начал, полное исцеление, Господи, пусть оно придет и проявится в физическом мире. Ты совершил победу в духе, Ты совершил победу над всякой немощью, и я провозглашаю ее в физическом мире. Пусть она проявится. И мы запрещаем всякой болезни, всякой немощи. В нас нет места этому во имя Иисуса Христа. И я просто благодарю Тебя, Иисус, за то, что Ты сделал, за то, что Твоими ранами, Господи, мы исцелены. И я благодарю Тебя за подкрепление сейчас во внутреннем человеке, Духом Твоим Святым, каждому во имя Иисуса Христа. Пусть Твое подкрепление придет, пусть Твоя победа проявится, и пусть Твоя слава будет явна по всей земле о том, что Ты совершил, Господи, в жизни этих людей. Мы благословляем во имя Иисуса Христа. Мы соединяем свои сердца и свои молитвы, Господи. И пусть сила Твоя, сила Духа Твоего Святого просто прямо сейчас коснется каждого, кто нуждается в этом. Во имя Иисуса Христа мы благодарим Тебя. Мы также, Господи, благословляем, Боже, пастора нашего, мы благословляем Слово, которое приготовлено. Пусть он будет водим Духом Твоим Святым, и пусть совершит, пусть будет просто открытым каналом, Господи, для Тебя, через который Ты будешь говорить в сердце каждого человека, прямо в сердце каждого человека, Господи. И Ты просто совершай свою работу, Господи. Мы ожидаем от Тебя, и мы благодарим Тебя, Боже. Мы благодарим Тебя, Господи, за всех детей наших, за наши семьи, конечно, Господи. Мы благословляем все семьи, взаимоотношения, Господи. Да будут все наши семьи крепкими, Господи. Да будут взаимоотношения в семьях близкими, да будем мы едины, Господи, как Ты един. И мы благословляем особенно деток наших, Господи. Учи их, Господи, наставляй их, Господи. Пусть наши дети будут научены Тобой, пусть они имеют великий мир Божий, Господи. Да будут они благословенны во всех своих, на всех этапах своей жизни, Господи, в учебе ли, кто в работе, Боже. Да будут они благословенны и успешны, Боже. Да будут они процветать, Боже, и имеют особую мудрость Твою, чтобы приобретать богатство, чтобы иметь силу приобретать богатство, чтобы приобретать знания, приобретать навыки во славу Твою, во славу Твою, во имя Иисуса. Мы провозглашаем, что все наши дети принадлежат Тебе, знают Тебя лично, слышат Твой голос и делают то, что Ты им говоришь. Мы провозглашаем это в их жизнь. И мы также провозглашаем Твою защиту и охрану на них. Твой покров и кровь Иисуса Христа да будет на них во всякое время. Никакое зло-то не приключится им и не приблизится к ним во имя Иисуса Христа. Наши дети принадлежат Тебе, будут служить Тебе и прославлять Тебя. И мы благодарим Тебя за каждого из них. Мы также благодарим Тебя за наш город, за Монреаль, Господи, за провинцию Квебек. Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты, Господь, на этой территории.
Ты, Господин, здесь. Мы провозглашаем и утверждаем Твое господство в этом народе, Боже. Мы благодарим Тебя за то, что Ты действуешь Духом Твоим Святым и за то, что Ты меняешь атмосферу. Ты меняешь атмосферу. Я благодарю Тебя за дух богоискания в этом месте, в этом народе. За то, что этот народ обращается к Тебе и ищет Тебя всем своим сердцем, всей своей силой, всей своим существом, Господи, жаждет Тебя. Я благословляю, Господи, начальствующих в этом народе. Дай им мудрости, Господи, руководи ими, и пусть они будут наполнены страхом Твоим, руководствуются страхом Твоим, Господи, почтением к Тебе, с тем, чтобы исполнять Твою волю на этой земле. Мы благословляем их и просим Твоей сверхъестественной мудрости во имя Иисуса Христа в тех вопросах, в тех решениях, Господи, которые они совершают. Мы благодарим Тебя за это собрание, за это время. Мы просим Тебя, благослови нас, будь среди нас Духом Твоим Святым, и пусть слава вся и вся честь, Господи, да будет Тебе одному. Мы молимся во имя Иисуса Христа и благодарим Тебя. Аминь. Amen.
битвах, возвышает Твое имя. Побеждай в моих битвах, возвышай Твое имя. Побеждай в моих битвах, возвышай Твое имя. Побеждай в моих битвах, возвышай Твое имя. О, Иисус, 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 Иисус. О, Иисус, Ты побеждай в моих битвах, побеждай в моих битвах. Иисус, вначале Ты был Словом, со Всевышним было одно. И слава скрытая в творении Тебе явилась наш Христос. Твое имя прекрасно, Бог, Твое имя прекрасно, Бог. Ты царь мой Иисус Христос. Твое имя прекрасно, Бог, ни с чем не сравнить его. Твое имя прекрасно, Бог Иисус, Господь мой. Мечтал Ты вечности быть с нами, Иисус, Ты сам спустился к нам. Твоя любовь покрыла грех мой. Теперь мы вместе навсегда. Твое имя чудесно, Бог, Твое имя чудесно, Бог. Ты царь мой Иисус Христос. Твое имя чудесно, Бог, ни с чем не сравнить его. Твое имя чудесно, Бог Иисус, Господь мой. Твое имя чудесно, Бог.
Тебе нет подобных, сейчас и вовеки правь, Господь. Твое Бог все царство, Твоя Бог вся слава, Твое имя превыше всех имен. Еще есть маленькое поздравление для всех отцов. Nous avons préparé quelque chose pour les parents qui est comme une félicitation. Мы встретились с тобой в роддоме, помнишь? Ты так тогда восторженно смотрел, а как смешно боялся, что уронишь родную доченьку, которую хотел. Я руку твою чувствую в ладони, и до сих пор твое ощущение храню. Мой сильный папа рядом с дочкой и сыночком. Я небо за тебя благодарю. Родители, как говорят, не выбирают. Наверное, мне сильно повезло. Подарок получить тебя. Я знаю, с тобой всегда спокойно и светло. Всех с днем, пап! Спасибо большое, что вы есть. Спасибо большое за это поздравление. Merci pour cette vidéo. Мы не были бы папами без вас. Nous ne serons pas des papas sans vous. Спасибо. Еще раз поздравления всем папам, всем отцам. День добрый. Добрый день, Bonjour. братья и сестры. Bonjour frères, sœurs et frères. Пусть Бог благословит каждого из нас. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre nous. Рад, что мы можем опять встретиться сегодня и иметь это богослужение. Je suis très content que nous puissions nous rencontrer, rassembler encore aujourd'hui pour ce culte. И убежден, что у Бога есть слово для тебя, у Бога есть слово для меня. Je suis convaincu que le Seigneur a une parole pour toi, une parole pour moi. Но прежде чем начинать, хотел бы поздравить всех пап с праздником. Avant de commencer, j'aimerais féliciter tous les papas de la fête des pères. Пусть Бог благословит вас, нас всех. Que le Seigneur vous bénisse, que nous bénisse nous tous. И чтобы Бог нам давал мудрость, как вести свои семьи, как воспитывать детей. Que le Seigneur nous donne la sagesse, comment conduire nos familles, comment éduquer nos enfants. И чтобы Бог давал нам достаточно благодати, чтобы нам быть совершенными. Que le Seigneur nous donne la grâce, que nous soyons des vrais sacrificateurs dans nos maisons. Аминь. Amen. И я буду делиться словом со всеми нами и убежден, что Бог, Он с нами и Бог ведет нас. Je vais partager la parole avec tout un chacun d'entre nous et je suis convaincu que le Seigneur est avec nous, le Seigneur va nous bénir. И я назвал таким образом «Талант свой в землю не зарывай». Le thème de ma prédication aujourd'hui, ne cache pas ton talent sous la terre. Талант свой в землю не зарывай. Ne cache pas ton talent sous la terre. И, конечно, это известная всем нам притча. Et bien sûr, c'est un proverbe qui nous est tous familier. И Иисус, когда Он был на этой земле, Он изъяснялся различными путями. Et quand Jésus était sur cette terre, il a servi de différentes manières. Иногда Он говорит просто открыто, как есть, иногда Он говорит притчами. Et parfois, il apportait la parole de façon ouverte. Tantôt, il passait par des proverbes. Но так или иначе, Он какую-то цель преследовал. Mais qu'on ne veuille pas que ce soit de l'un ou de l'autre côté, il avait un objectif qu'il devait atteindre.
И когда мы читаем Евангелие от Матфея, начиная с 24-25, все эти главы, Et quand nous lisons l'évangile de Matthieu, le chapitre 25, tout ce chapitre, начиная с 24, commençant à partir du 24, 24 глава и глава 25, то есть две эти главы, on parle de Matthieu 24 et le chapitre 25 également. Иисус много притч говорил. Jésus a beaucoup parlé au travers des proverbes. И эти притчи, они по большей части имели отношение к последнему времени. Et ces proverbes avaient la relation avec les derniers temps. И поэтому я как бы беру эту притчу, понимая прекрасно, о чем речь шла именно в этой конкретной притче. Voilà pourquoi quand je prends ce proverbe qu'on va voir, je comprends exactement de quoi on parlait dans ce proverbe. Но я просто использую также этот отрывок, который я беру, для того, чтобы Бог мог учить нас как церковь. Et je prends également ce passage biblique que nous allons étudier, que je vais utiliser, que le Seigneur puisse nous enseigner au travers de cela. И речь идет о притче о талантах. On parle du proverbe qui parle des talents. До этой притчи он говорит притчи о 10 девах. Avant cela, il y avait le proverbe pour les 10 vierges. То есть там суть всего, на самом деле, это чтобы всегда были бодрыми и всегда бодрствовали, были внимательными. L'idée dans le proverbe des vierges, c'était d'être toujours éveillé, d'être toujours en forme et d'être toujours attentif. И потом он переходит на притчи об талантах. Et par la suite, il vient avec le proverbe sur les talents. Притча о талантах по большей части речь идет, чтобы мы понимали того, что Бог дал, и что мы делаем с тем, что Бог дал нам. Sur le proverbe des talents, Jésus nous amène à comprendre qu'est-ce que nous devons faire avec les talents que Dieu nous a donnés, avec les dons qu'il nous a donnés. И я читаю с 14 стиха. Et je lis à partir du verset 14. И написано здесь, что «Ибо он поступит как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое». Le chapitre 24 de Matthieu. Chapitre 25, verset 14. Il en sera comme d'un homme qui, partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. И стих 15. «И одному дал он 5 талантов, другому 2, иному 1, каждому по его силе». Il donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre et 1 au troisième, à chacun selon sa capacité, et il partit. Написано, и тотчас отправился. Il est écrit dans le verset 16, aussitôt, et il est parti. И получивший 5 талантов, пошел, употребил их в дело, приобрел другие 5 талантов. Et celui qui avait reçu les 5 talents s'en alla, les fit valoir, et il gagna 5 autres talents. Точно так же и получивший 2 таланта приобрел другие 2. De même, celui qui avait reçu les 2 talents en gagna 2 autres. Получивший же 1 талант пошел и закопал его в землю и скрыл серебро господина своего. Et celui qui en avait reçu qu'un alla faire un creux dans la terre et cacha l'argent de son maître. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчет.
Longtemps après, le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre compte. И подошел, получивший 5 талантов, принес другие 5 талантов. И говорит: господин, 5 талантов ты дал мне, вот другие 5 талантов я приобрел на них. Celui qui avait reçu les 5 talents s'approcha en apportant 5 autres talents et il dit: Seigneur, tu m'as remis 5 talents, voici j'en ai gagné 5 autres. Господин его сказал ему: хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю, войди в радость господина твоего. Son maître lui dit: c'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. Подошел также и получивший 2 таланта и сказал: господин, 2 таланта ты дал мне, вот другие 2 таланта я приобрел на них. Celui qui avait reçu les 2 talents s'approcha aussi et il dit: Seigneur, tu m'as remis 2 talents, voici j'en ai gagné 2 autres. Господин его сказал ему: хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим поставлю тебя, войди в радость господина твоего. Son maître lui dit: c'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses. Je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. Подошел и получивший 1 талант и сказал: господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et il dit: Seigneur, je savais que tu es un homme dur, qui moissonne où tu n'as pas sémé et qui amasse où tu n'as pas vanné. И, убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое. J'ai eu peur. Je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi. Господин же его сказали в ответ: лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Поэтому надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я пришел получить бы мое с прибыли. Son maître lui répondit: Serviteur méchant et paresseux, tu savais que je moissonne où je n'ai pas sémé et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Il te fallait donc remettre mon argent au banquier. Et, à mon retour, j'aurais retiré ce qui était à moi avec un intérêt. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему 10 талантов. Ôtez-lui donc le talent et donnez-le à celui qui a les 10 talents. Ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а у не имеющего отнимется и то, что имеет. Car on donnera à celui qui a, et il sera dans l'abondance. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. А негодного раба выбросите во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов. Сказав это, возгласил: кто имеет уши слышать, да слышит. Et le serviteur inutile, jetez-le dans les ténèbres du dehors, où il y aura des pleurs et des grincements de dents. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Я хотел, прежде всего, дать всем нам понимание, или просто напомнить, что это слова Иисуса Христа. Это притча, которую Господь Иисус Христос, которого мы любим, который любит нас, который любит всех, который именно Он такие слова именно говорил. J'aimerais d'abord donner la connaissance à chacun d'entre nous que le proverbe a été donné par notre Seigneur Jésus-Christ, que nous aimons, qui nous aime tous. C'est lui qui a prononcé les paroles que nous avons entendues. Это просто, чтобы также увидеть характер нашего Господа. Et c'est pour que nous puissions également voir le caractère de notre Seigneur.
weet u preachen recht idiot o talenten. Dans ce proverbe, on parle des talents, des dons. Таланты в то время это было как мера измерения денежной массы. En ce temps-là, les talents, c'était la mesure de l'argent. То есть было соотношение таланта к килограммам золота, так скажем. Et il y avait l'équivalence du talent avec le kilogramme d'or. Поэтому, говоря о талантах, Voilà pourquoi parlons des talents. в этой конкретной притче Dans ce proverbe concret dont nous parlons, речь идет конкретно о деньгах. on parle concrètement d'argent, de finances. Аминь. То есть, на Аминь. самом деле, поэтому я знаю, о чем я говорю. Речь идет именно о деньгах. Voilà pourquoi je sais ce que je dis, on parle de l'argent ici. Но это слово талант со временем, Et ce mot talent avec le temps, допустим, мы читаем в Библии такое, допустим, слово цикл серебра, да, и на русском языке так и звучит. et nous lisons par exemple dans la Bible le mot cycle qui veut dire Это также было измерение, денежное измерение. c'était également la mesure d'argent. От этого слова потом в дальнейшем произошло слово шекель, то есть израильская монета, ну, денежное измерение. Et de ce mot par la suite a dérivé shekel, qui est la monnaie en Israël. То есть талант это было также измерение денег. Le talent était également la mesure d'argent. Но со временем, знаете, иногда слова, они приобретают несколько другую коннотацию. Vous savez, Они меняются. avec le temps, les mots changent de connotation, ils changent parfois. И это слово в наши дни, когда мы его произносим, мало кто его может ассоциировать с деньгами. Et ce mot aujourd'hui, quand nous l'utilisons, peu de personnes peuvent l'associer avec de l'argent. Мы его по большей части ассоциируем со способностями, с теми знаниями или навыками, которые у нас есть. Et nous les associons avec les connaissances, avec les capacités que nous avions. Поэтому, говоря о талантах в этой притче, я его именно в этом направлении и поведу. В плане способностей, знания, навыки, умения, которые у нас есть. Et voilà pourquoi, en parlant des talents, je vais l'amener dans cette direction pour parler de la capacité, des connaissances, de ce qu'une personne peut faire. Итак, господин написано, он призвал рабов своих. Il est écrit que le maître appelait ses serviteurs. Почему Иисус употребляет такое именно выражение о рабстве? Pourquoi Jésus utilise l'expression de l'esclave? Потому что в то время в Израиле было рабство, и мы даже видим, что апостол Павел пишет о рабстве, мы читаем об Анисиме, то есть мы понимаем, об этом рабство было. Et nous savons qu'en ce temps, dans le peuple Israël, il y avait l'esclavagisme. Même l'apôtre Paul a écrit de cela. И мы можем читать также, когда мы говорим об Анисиме, о Филимоне, то есть мы читаем о рабстве. Et nous pouvons également le lire quand nous parlons de Philémon, en anisme, il parle également de ça. Раб полностью принадлежал господину своему. Un esclave était la propriété de son maître. У раба не было своей собственности. Et un esclave n'avait pas quelque chose qu'il possédait, qui l'appartenait. То есть он пользовался тем, что хозяин давай ему пользоваться, но он был обязан выполнять все, что нужно выполнять. Il utilisait ce que son maître lui permettait d'utiliser, mais il devait en retour exécuter ce qu'on lui demandait d'exécuter. И мы видим здесь хозяин, он берет именно свои деньги. Он берет именно 5 талантов, он дает одному рабу, он берет еще 2
он дает другому, и третьему дает один. Et nous voyons ici, le maître prend son argent. Il prend 5 talents, il remet à un premier esclave. Il prend 2 talents, il remet au deuxième. Et puis, il prend 1 talent, il remet au troisième. То есть в этом также мы видим именно суверенитет господина. En cela, nous voyons également la souveraineté du maître. И тем, что именно он сам решает, кому давать и сколько давать. Du fait que c'est lui qui décide à qui remettre et combien remettre à qui. Поэтому мы не можем знать или решить, почему он тому дал 5, почему он тому не давал 6, почему тому 1. Мы не знаем, он решил так. Nous ne pouvons pas connaître pourquoi il a donné à celui-là 5, à l'autre il a donné 2. Nous ne savons pas. C'est lui qui a décidé de donner de la sorte. Факт есть факт, что он раздал. Les faits sont les faits. Il les a donné les talents. То есть, выходит так, что теперь эти рабы, которые ничего раньше не имели своего, теперь хозяин доверил им что-то дорогое, очень ценное. Он дал им, это было колоссальные суммы денег. Et on voit maintenant que ces esclaves qui n'avaient rien, leur maître leur a confié quelque chose qui était valeureux, qui coûtait beaucoup d'argent, qui avait une valeur financière. И цель хозяина, давая им это, l'objectif du maître en leur confiant ses talents, это было для того, чтобы они могли пустить этот талант в оборот. C'était pour que les esclaves puissent fructifier ces talents. Не просто, чтобы они рассматривали их, c'est pas juste pour qu'ils puissent les regarder, но чтобы они пустили, чтобы они эти таланты могли принести прибыль. C'est pour qu'ils puissent les fructifier, que ces talents puissent apporter des bénéfices. Поэтому тот, который получил 5, voilà pourquoi celui qui a reçu 5 talents, он сразу же, написано, то есть на русском языке это не видно так, но перевод говорит, он тотчас, или же сразу пошел, пустил в оборот и приобрел еще 5. Et il est écrit dans le texte russe, on ne le voit pas, mais il est écrit que quand il a reçu les talents, l'heure qui suit, il est parti pour fructifier et il a bénéficié ou bien il a fructifié avoir encore 5 autres talents. Кто также имел 2, он также сделал таким же образом. Он тоже пустил в оборот. Et celui qui a reçu 2 talents a agi également de la manière, il a fructifié, il a reçu encore 2 talents de plus. И я просто подчеркиваю здесь, что никто из них, как я говорил раньше, не заслуживал то, что они имели возможность иметь эти таланты. Et j'aimerais encore souligner ici, comme je l'ai dit, chacun d'entre eux n'avait pas la possibilité pour qu'on leur donne ce qu'ils ont reçu comme talent. Точно так же, дорогой брат, дорогая сестра, мы с тобою, поверьте, то, чем мы владеем, то, что Бог положил в каждом из нас, никто ничего не заслужил или не заслуживает. Et comme vous et moi, chers frères et sœurs, ce que le Seigneur a mis en nous, personne n'a mérité cela. Никто ничего не заслуживает. Нету заслуги ни твоих, нету заслуги ни моих. Et il n'y a pas un mérite, personne ne l'a mérité. Il n'y a pas ton mérite, il n'y a pas mon mérite. Это Бог, это Его милость, это Его благодать. C'est Dieu, c'est sa grâce, c'est lui qui a résolu de donner à tout un chacun. Поэтому те, которые получили по 5 и 2, они приобрели другие. Voilà pourquoi ceux qui ont reçu 5 et 2, ils ont fructifié, ils ont eu d'autres bénéfices. Я не знаю, где-то микрофон включен, пожалуйста, если можно его, где-то ребенок рядом. Где-то, пожалуйста, я не знаю. Это понятно, это у нашего переводчика, хорошо. Где-то, потому что я слышу движение, пойму откуда. Хорошо, хорошо.
Добре. Хорошо. Благословим помощницу переводчика. Хорошо. Итак, Et voilà, кто получил один талант? celui qui a reçu un talent, Я хочу подчеркнуть, он тоже получил что-то. je veux souligner, il a aussi reçu quelque chose. Но он взял это и пошел и спрятал. Il a eu cela, il est parti, il a caché. Маленькое откровение я открываю, и я уйду быстро. Une petite révélation, j'ouvre et puis je sors de là. Если ты возьмешь семена сельского хозяйства, ты в землю зароешь, есть вероятность, что они могут принести другие, она может вырасти. Et si tu prends une sémence, tu mets sous la terre, il y a beaucoup de probabilités qu'il y a quelque chose qui va naître. Но есть семена, которые, если ты возьмешь, спрячешь в землю, оно ничего не принесет. Возьми золото, спрячь, возьми деньги, монеты положи, завтра там много денег не будет от того, что ты положил в землю. Et il y a des semences, si tu mets sous la terre, ça ne va pas pousser. Prends par exemple de l'or, prends l'argent, tu mets sous la terre, ça ne poussera jamais. Есть моменты, когда какие-то вещи Бог тебе показывает, какие-то откровения, ты должен их какое-то время хранить. Il y a certaines choses que le Seigneur te donne la révélation, tu comprends, mais tu les protèges, tu les gardes Какое-то время. un certain temps. Но есть то, что ты не можешь хранить, потому что их цель, то есть их почва, наоборот, это не под землю, их почва, это в мир пускать. Et il y a des révélations que quand tu reçois, tu ne peux pas les garder, parce que là, il faut les s'aimer, ce n'est pas dans la terre, il faut le s'aimer dans le monde, dans les gens. И только ты получил один талант, Et celui qui a reçu un talent, он ничего не приобрел. et il n'a rien eu de plus, il n'a pas fructifié. По той причине, потому что он считал, что хозяин такой человек жестокий. Et pour la simple raison, il pensait et il disait que son maître, c'est quelqu'un qui est méchant. Что ты просто забираешь, где ты не сеял. Qui vient moissonner là où il n'a pas semé. И 25 стих говорит здесь. Et le verset 25 ici, Он говорит, и убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое. il dit, j'ai eu peur, je suis allé cacher ton talent dans la terre, voici, prends ce qui est à toi. Знаете, как бы этот раб плохо не поступил, но здесь я также хочу подчеркнуть для нас очень важный урок. Peu importe comment agit cet esclave, bon ou mauvais, mais j'aimerais souligner ici une leçon pour nous. Мне нравится, что этот этот раб, J'aime le fait que cet esclave, в отличие иногда от некоторых из нас, par la différence avec chacun d'entre nous, он говорит, il dit, я пошел и скрыл талант твой. je suis allé cacher ton talent. Смотрите, он признает, что талант, который был в его руках, что талант, который оказался в его руках, это был не его, но это господин ему дал. Il reconnaît que le talent qui était entre ses mains, ce n'était pas son talent, c'est le talent qui lui a été confié par son maître. Точно так же и нам с вами, дорогие братья и сестры. De la même façon, comme vous et moi, chers frères et sœurs, Все наши умения, toute notre connaissance, все наши таланты, я беру таланты в смысле уже способности и так далее, tous nos talents, je prends talent ici pour comprendre comme la capacité à faire quelque chose. все это нам нужно прежде всего, то есть изначальная точка, это осознавать, что они не наши, они Божьи. Это Бог нам их дал. Et tous nos talents dont nous parlons, nous devons d'abord reconnaître que ce ne sont pas nos talents à nous. Ce sont les talents de Dieu qui nous a confiés.
Это Бог дал тебе их, и Бог дал мне их. C'est Dieu qui te les a donnés et c'est Dieu qui me les a donnés. Это первое. Ça, c'est la première chose. Когда мы говорим о способностях, это благодать Божья. То есть, я повторяю, что это мы получили по благодати. Et quand je parle de la capacité, c'est la grâce de Dieu. Je répète encore, nous avons reçu par la grâce. Я хочу также уточнить здесь, что когда мы говорим о благодати, j'aimerais également apporter une explication quand nous parlons de la grâce. Я сейчас не говорю о спасительной благодати. Je ne parle pas de la grâce du salut. Нет. Non. Потому что Библия говорит нам, что есть спасительная благодать. Parce que la Bible déclare qu'il y a la grâce du salut. Но об этом написано в послании Тита, 2 глава, стих 11. Et cela est écrit dans le livre de Tite, le chapitre 2 et le verset 11. Написано там, что явилась благодать Божья, спасительная для всех людей. Il est écrit, la grâce de Dieu s'est révélée comme une source de salut pour tous. То есть спасительная благодать, она одинакова для всех. Ça veut dire que la grâce du salut, elle est égale à toutes les personnes. Нету человека, который более спасен, нежели другого. Il n'y a pas une personne qui est plus sauvée qu'une autre personne. И, соответственно, и человек, который менее спасен, чем Et par conséquent, une personne qui est moins sauvée que les autres. мы говорим здесь о талантах, о дарах, о способностях, которые Бог нам дал. Nous parlons ici des talents, des dons, des capacités que Dieu nous a donnés. И также Бог дает благодать для того, чтобы мы имели способность, мы имели силу, мы имели все, что нужно для того, чтобы эти таланты употребить. Et le Seigneur nous donne également la grâce pour que nous ayons la force, que nous ayons la capacité de mettre en application les talents que nous avons reçus de lui. В послании к Евреям, 12 главу, стих 28 написано. Dans le livre des Hébreux, le chapitre 12, le verset 28, il est écrit. Евреи 12, 28. L'épître de Paul aux Hébreux, le chapitre 12, le verset 28. Написано, что будем, хорошо, я почитаю. Итак, мы, приемлемое царство непоколебимое, будем хранить благодать, которую будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом. Le royaume que nous recevons est inébranlable. Soyons donc reconnaissants et servons Dieu d'une manière qui lui soit agréable, avec soumission et respect. Царство Божие, оно непоколебимое. Le royaume de Dieu est inébranlable. Поэтому мы должны постараться хранить благодать, которой будем служить благоугодно Богу. Voilà pourquoi nous devons conserver la grâce qui nous permet de servir Dieu pour qu'il lui soit agréable. Уточняю, вы видите здесь, что благодать, которая является спасительной, она одинакова. Но здесь, когда речь идет о служении, нам нужно постараться хранить эту благодать, которой мы служим благоугодно Богу, и иметь благоговение и страх. Страх здесь не является синонимом боязни. Страх является синонимом благочитания Бога. J'aimerais encore répéter, apporter une lumière. Quand nous parlons de la grâce d'être sauvé, la grâce, elle est égale à toute personne. Mais quand nous parlons de la grâce qui nous est donnée pour servir le Seigneur, cette grâce, c'est à nous de protéger cette grâce
pour que nous puissions être agréables à Dieu en le servant. Итак, поэтому то, что Бог доверил тебе, то, что Бог доверил мне, какие-то способности, это может быть что угодно, какие-то способности Бог желает, чтобы и ты, и я, мы могли брать эти способности, мы могли их пускать в оборот, во благо для Царства Божьего. Voilà pourquoi ce que Dieu t'a donné en termes de talent ou bien de capacité, il désire à ce que nous puissions le fructifier, nous pouvons le mettre en fonction pour que les autres puissent en bénéficier. Дар, который ты имеешь, дар, который я имею, Le don que tu as et le don que j'ai, способности, которые ты имеешь, и способности, которые я имею, la capacité que tu as et la capacité que j'ai à faire quelque chose, на самом деле Бог их дал с той целью, чтобы мы могли ими благословлять других, но не самих себя. en réalité, Dieu nous les a donnés pour que nous puissions bénir les autres, mais pas pour nous bénir nous-mêmes avec nos dons. Мы являемся каналами, Nous sommes des canaux чтобы пускать это в оборот. pour permettre à cela de se fructifier. Мы с вами понимаем прекрасно, что когда Иисус говорит эту притчу, Он подразумевал Его возвращение. Он говорил о себе только иносказательно. Et nous savions avec vous, quand Jésus avait donné ce proverbe, il parlait de lui-même, il parlait de son retour. Хозяин вернется по долгому времени. Le maître reviendra après un certain temps. И когда он вернется, и самое интересное, он спросит, согласно тому, что он давал каждому. Он не будет просить, согласно тому, что он не давал ни тебе, ни мне. Он будет просить в соответствии с тем, что он дал в твоем распоряжении, что он вложил в тебе. Et évidemment, quand il va revenir, il demandera à chacun sera demandé par rapport à ce qui t'avait été confié. Поэтому, когда он вернулся, он спросил, и тут первый пришел, говорит, я получал 5, вот еще 5. Второй пришел, я получил 2, вот еще 2. И последний пришел, я получил 1. Вот тебе твое. Et voilà pourquoi il va demander. Quand il est revenu, il a appelé ses serviteurs pour leur demander. Le premier est venu, il a dit, j'ai reçu 5, voici j'ai fructifié, j'ai eu 5 de plus. Le deuxième est venu, il a dit que j'ai reçu 2, j'ai fructifié, j'ai eu 2 de plus, voilà. Et le dernier est venu, il a dit que j'ai reçu 1, je te retourne le 1 talent que j'ai reçu. Поэтому важно, чтобы мы понимали, и мы видим, какое было, что хозяин, какие решения хозяин принял. Et voilà pourquoi il est important de comprendre, nous voyons quelles sont les décisions que le propriétaire, que le maître a pris. Знаешь, когда ты делаешь то, что тебе нужно делать, поэтому и ты приносишь плод в этом, знаете, ты не боишься возвращения хозяина, хоть сегодня, хоть завтра, хоть послезавтра. Ты знаешь, ты убежден в этом, ты знаешь об этом, что я исполняю волю хозяина, я ничего не прячу, я имею, и я даю, и я просто приумножу то, что я мог иметь. Ты ждешь наоборот, когда же он придет. Et quand tu lis, tu mets en application ce qui t'a été confié, tu n'as pas peur quand est-ce le maître va revenir. Parce que tu sais que tu le fructifies, tu fais ça pour les bonnes œuvres, tu fais ça pour mettre en abondance. Et derrière, même par le contraire, tu te poses la question quand est-ce va revenir le maître parce que tu n'as pas peur, parce que tu fructifies ce qu'il t'a donné. Поэтому, когда мы так рассматриваем, мы понимаем прекрасно, когда ученики говорят, в книге Откровения, «Эй, ей, гради Господи». То есть написано «ей», это как бы слово, Боже, скорейшим образом вернись, пожалуйста. Voilà pourquoi quand nous lisons dans le livre de la Révélation, les disciples disent « yeah », que le Seigneur, on lui dit, c'est comme si « reviens le plus vite possible, on veut de toi ». То есть ей, это как бы вот, в греческом языке смысл именно в этом мгновении, прямо сейчас, хоть прямо сейчас вернись. Ça veut dire que dans le grec, ça veut dire que c'est comme maintenant, reviens maintenant là. Почему? Pourquoi? Потому что они знали, что они делали то, что было угодно хозяину.
Они делали то, что хозяин хотел от них. Это точно, когда мы с вами были детьми, или когда наши дети, иногда ты просишь что-то делать. Допустим, какой-то, я не знаю, ну, или там в учебе он получил хорошую оценку, или так. Знаете, иногда он возвращается к тебе домой, он приходит, и он все делает так, чтобы ты мог попросить этот бюллетень. Он и так его ставит возле стола. Там, то есть он хочет, чтобы ты спросил, а как там у тебя с оценками? Voilà pourquoi les disciples n'avaient pas peur de mettre en application ce qu'ils avaient eu. De la même façon comme nos enfants, quand ils viennent à l'école, quand ils ont reçu leur bulletin, quand ils ont des bonnes notes, ils les tiennent de telle sorte que pour attirer ton attention, ils mettent sur la table, ils mettent de côté, ils le font passer devant toi pour que tu puisses lui demander, mais montre-moi qu'est-ce qui est écrit là-bas, qu'est-ce que tu as eu comme note. И если, допустим, ты ничего не замечаешь, иногда же, я даже сказал, папа, сегодня нам раздавали бюллетень в школе. Вот как вы, вот, ну. Même si tu ne le remarques pas et que tu ne demandes pas, il te fait savoir que papa, aujourd'hui, on nous a remis les bulletins pour te pousser à lui demander ce bulletin et voir la note qu'il a reçue. Потому что ты делаешь то, что угодно, и ты приумножил, ты принес что-то хорошее, и ты, наоборот, хочешь, чтобы хозяин спросил, ты готов дать отчет, ты приходишь с своим отчетом, ты готов, ты даже ищешь этого супервайзера, что вот, ты просил, что делать, я сделал, вот оно, где мой начальник, вот, ты просил, вот, я сделал. Voilà pourquoi quand tu as fait ce qu'il faut faire, tu as mis en application ce qu'on t'a donné, tu n'as pas peur, tu veux bien au contraire que le maître puisse revenir. Quand tu as effectué un travail qui t'a été demandé par ton superviseur, après que tu aies accompli ta tâche, tu veux le voir pour lui dire, voilà, j'ai accompli ma tâche. Ты его ищешь по всему заводу, ты его ищешь по всем цехам, где он там. Tu le recherches dans toute l'usine pour trouver où est-ce qu'il se trouve, pour lui montrer que tu as accompli ta tâche. Но с другой стороны, De l'autre côté, если ты или я, мы не делаем si то, toi что et moi, нужно, nous n'avons pas accompli ce que nous devons faire, у нас внутри есть отсутствие готовности к его приходу. et à l'intérieur de nous, nous avons le manque de préparation du fait qu'il va revenir. Какая разница? Хозяин сказать, Иисус придет завтра, послезавтра, там, тысячи лет царства, там, годин. Если он придет, если ты готов, если ты делал волю его, ты готов. Тебе еще беспокоиться. Quelle est la différence si tu as fait le travail, même s'il vient demain, après-demain, dans 1000 ans, si tu as fait le travail, tu es prêt, il peut venir à tout moment. Но когда он придет, он потребует отчет. Et quand il viendra, il va exiger les comptes. В стихе 19 написано, по долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчет. Et le verset 19. Le verset 19, il est écrit, longtemps après, le maître de ses serviteurs revint, il leur fit rendre compte. Но, извините, мы же спасли по благодати. Причем тут наши дела? Это же благодать, причем тут? Хозяин не перестал, он не говорит, что они не его рабы. Он так не сказал. Они продолжают быть его рабами. Но однако я вам поручил что-то делать. Где? Дайте отчет о своем уповании. Et oui, nous sommes sauvés par la grâce, mais ici, dans le proverbe, quand nous voyons, les esclaves ont été toujours la propriété de leur maître. Et le maître est venu, il leur a demandé les comptes. Voilà pourquoi il viendra le maître, il demandera les comptes de notre foi. Я послание к Ефесянам хорошо знаю, даже вторую главу почти наизусть знаю, но вы спасены по благодати, нет дел, чтобы никто не хвалился и так далее. Я знаю об этом. Я также знаю Якова, что есть дела. Речь идет не о спасении, речь идет о том, о тех талантах, которые Бог дал тебе, которые Бог дал мне, о тех способностях. Как мы с ними поступаем? Et je ne parle pas ici de l'épître aux Éphésiens, bien aux Hébreux que je connais très bien par cœur, surtout le chapitre 2, que nous sommes sauvés par la grâce, pas par nos œuvres, pour que personne ne puisse penser qu'il a mérité. Mais ici, je parle des capacités que le Seigneur nous a données pour mettre, pour fructifier. Каждому Бог что-то дал.
chacun de nous, Dieu a donné quelque chose. И то, что Он дает, смотрите, написано здесь. Ce qu'il te donne, regarde, 1 Петра 4:10. Le premier livre de Pierre, le chapitre 4, le verset 10. Написано такие слова здесь. Il est écrit ici, служите друг другу, каждый тем даром, какой получил, как добрые домостроители многоразличной благодати Божьей. chacun de vous a reçu de Dieu un don particulier, qu'il le mette au service des autres comme un bon gérant de la grâce infiniment variée de Dieu. Еврейский перевод говорит так. La traduction juive dit ceci. Пусть каждый из вас служит остальным тем духовным даром, который он приобрел, как хороший распорядитель Божьей многосторонней благодати. Et il est écrit que chacun de vous serve les autres avec le don qu'il a reçu comme un bon gestionnaire de la grâce infiniment variée de Dieu. Современный перевод говорит. La traduction moderne dit: каждый из вас получил свой особый дар. Так, распоряжайтесь разумно этим многообразием Божьих даров для служения друг другу. Chacun de vous a reçu un don spécifique de la part de Dieu, que chacun de vous puisse l'utiliser, utiliser l'infiniment varié de cette grâce avec sagesse. Другими словами, когда мы прочитали все, мы понимаем прекрасно, что дары, речь идет именно то есть дары непосредственно связаны со служением. Et quand nous voyons ici, quand nous regardons tout cela, quand on parle des dons, les dons sont reliés avec le ministère. Я тут говорю о способности, я не говорю о дарах Святого Духа, все они, нет разницы, они для служения. Je parle ici des capacités à faire quelque chose, je ne parle pas des dons de l'Esprit Saint. Bien sûr que tous, ce sont les dons qui sont pour le ministère. Итак, дары, которые я имею, les dons que j'ai, способности, которые я имею, les capacités que j'ai, способности, которые ты имеешь, les capacités que tu as. Смотрите, написано, служите друг другу, смотрите, служите друг другу. Другими словами, что я имею, оно служит другу, а что друг имеет, служит мне. Il est écrit, mettez-vous au service des autres, ce qui revient à dire que ce que j'ai, je sers l'autre, et ce que l'autre il a, il me sert. Служите друг другу. То есть мой дар, оно выходит из меня, оно идет приносить пользу другому человеку. Ça veut dire que servez-vous les uns les autres, mon don sort de moi pour aller apporter du bénéfice à l'autre. И vice-versa, и обратно тоже. Et vice-versa, de la même façon, son don vient également me servir. Тем даром, какой получил. Теперь, я не могу служить эффективно тем даром, который я не получал. On sert avec le don que nous avons reçu. Je ne peux pas servir effectivement avec le don que je n'ai pas reçu. То есть, если я что-то не получил, мне будет трудно служить этим, потому что я просто не умею этим заниматься. Я это не умею, я могу постараться. Я приложу максимальное усилие от меня. Но эффект пользы будет больше всего от того, что ты умеешь, что Бог дал тебе, который ты знаешь, что ты это умеешь. Et je ne peux pas servir effectivement ce que
je n'ai pas reçu parce que je ne sais pas. Je peux faire le maximum d'efforts pour essayer de servir, mais je ne pourrai pas apporter une utilité parce que je n'ai pas reçu cela. Однако я буду максимально полезен в том, в чем Бог дал мне. Сейчас знаю, что это Бог мне дал. Я могу быть максимально полезным. Et je serai utile au maximum à servir avec le don que je sais que Dieu m'a donné. Итак, мы служим все. Et voilà pourquoi nous servons tous. Как добрые домостроители. Comme les bons constructeurs, bâtisseurs. То есть, который строит дом. Comme les bâtisseurs, c'est-à-dire ceux qui bâtissent des maisons. Не просто как добрые. То есть, другими словами, есть недобрые домостроители. Et ça veut dire des bons bâtisseurs, parce qu'en d'autres mots, il y a des bâtisseurs qui ne sont pas bons. Что такое быть недобрым домостроителем? Que veut dire ne pas être un bon bâtisseur? Когда твой дар ты используешь для пользы себя, для поднятия своего авторитета, для поднятия своего имени, имиджа, нет разницы. Et quand tu utilises ton don pour ton utilité personnelle, comme par ton don, tu veux élever ton autorité, tu veux élever ton nom. Еще хуже, Et c'est pire encore. бывает так, даже, допустим, на предприятиях, я беру пример предприятия, что пришел в голову предприятие, человек что-то умеет делать. Et pire encore, il arrive dans une organisation, une entreprise, c'est ce qui me vient en tête comme exemple, que quelqu'un sait faire quelque chose. И он находится там, и он согласился быть в этом предприятии. Et il se trouve là-bas dans cette entreprise et il a accepté de travailler dans cette entreprise. И тот умение, которое он, то, что его знание в какой-то области, La connaissance qu'il détient dans une sphère particulière, иногда некоторые люди хотят этим даром или же этими умениями фактически манипулировать все предприятие, все, особенно когда маленькое, этим вместо того, чтобы служить, приносить пользу всему предприятию, они хотят, чтобы, как бы, как правильно сказать, маленькое царство, чтобы все зависели от него, все крутились вокруг него, все умоляли его фактически. Il arrive qu'une personne qui a une connaissance particulière, qui a des habilités particulières dans une entreprise que les autres veulent avoir, cette personne, au lieu de servir au niveau de la société, mais il fait de telle sorte, c'est comme si avec ses habilités, il veut manipuler tout le monde, il se crée un petit royaume que tout le monde court après lui, comme c'est une personne très importante avec des habilités que les autres n'en ont pas. Но если ты в этом предприятии, и этот дар у тебя есть, то есть цель твоя будет не таким домостроителем, но быть добрым домостроителем, чтобы была польза, чтобы предприятие могло получать пользу от того, что ты имеешь, чтобы ты могло так свободно, спокойно участвовать в строительстве этого предприятия, в домостроительстве этого предприятия. Et si tu as ce genre d'habilité, de capacité et que tu es dans cette entreprise, c'est tout à fait normal de mettre ça en application dans l'entreprise pour que l'entreprise puisse bénéficier de tes habilités parce que tu te trouves là-bas, tu as accepté de travailler là-bas et c'est pour ça que tu es payé. Точно так же мы можем делать параллель и в церкви, нет разницы. Et c'est la même chose, on peut faire le parallèle même à l'église, il n'y a pas de différence. Человек может обладать каким-то знанием, какими-то навыками, какими-то, что-то, которое он именно обладает этим. Une personne peut avoir des habilités, des capacités que lui, il en a, il n'y a que lui qui en a. И человек может теперь пытаться быть, как сказать, капризным, да, быть капризным, как бы, потому что понимает, что нужно, то есть они нуждаются в том, что я имею, они нуждаются в том, что у меня есть. И быть капризным человеком. Et la personne peut commencer à devenir caprice
parce qu'il comprend que j'ai des habilités, j'ai des capacités au niveau du ministère et les gens ont besoin de cela. Et voilà pourquoi il peut devenir maintenant capricieuse. Mais nous devons pas dire non, nous devons être dobrimi d'amastраителями. Nous devons comprendre que nous devons être des bons bâtisseurs. Чтобы мы могли друг другу служить. Pour que nous puissions servir les uns et les autres. Тем даром, какой получил. Avec le don que nous avons reçu chacun d'entre nous. Мне нравится одно выражение, часто Шалиман об этом говорит, он даже сам не помнит, он об этом говорит часто. Et j'aime une expression que Charlemagne utilise souvent, il va vous le dire, il va se rappeler. Часто даже когда он молится, есть такое выражение у него очень часто, что мы имеем, что мы не получили бы. Quand il prie, il dit qu'est-ce que nous avions que nous n'avions pas reçu. То есть он очень часто употребляет. И на самом деле это правда. Мы должны понимать, что такое мы умеем, такое, которое мы от Бога бы не получили. Et il utilise ça souvent. En réalité, qu'est-ce que nous avions, que nous savions faire, que nous n'avons pas reçu de la part de Dieu? Ты можешь говорить, я могу говорить, извините, я учился, я учился для этого специально, поэтому они у меня есть. Но послушай, поверь, что Бог позволит тебе понимать это. Ты же не единственный, который учится. Не все так умеют, как ты умеешь. То есть Бог дал тебе особенную благодать, тебе, чтобы ты мог это уметь хорошо. Tu peux dire que oui, moi j'ai étudié pour avoir ces connaissances, pour avoir ces habilités, mais je vais te dire que tu n'es pas le seul à avoir étudié. Dieu t'a donné la grâce pour que tu puisses apprendre ce que tu as appris. Брат, придет хозяин однажды. Voilà pourquoi un jour viendra le maître. Мы не знаем, когда он придет. Et nous ne savions pas quand. Но он придет. Mais il viendra. Я не знаю, я не Господь, что вы там решат, что, к чему, как, кто. Я знаю одно. Мы дадим отчет о своем уповании. Je ne sais pas comment, qui, je ne suis pas le Seigneur, mais je sais une chose, que nous rendrons compte chacun d'entre nous de notre croyance. И отчет – это будет соответствие, что мы сделали с тем, что было нам доверено. Если Бог тебе ничего не доверил, пожалуйста, с чего он спросит. Но отчет обычно спрашивает, исходя из того, что тебе или же мне было поручено. Le compte qu'il faudra rendre, ça sera par rapport à ce qui t'a été confié. Qu'est-ce que tu as fait? Comment tu l'as fructifié? Si tu n'as rien reçu, tu ne vas pas devoir rendre compte. Поэтому есть благодать Божья. Voilà pourquoi il y a la grâce de Dieu. Потому что мы являемся добростроителями многоразличной благодати Божьей. Parce que nous sommes des bons bâtisseurs de l'infime variée grâce de Dieu. У тебя и у меня есть достаточно сил. Ты, брат мой, ты, сестра моя, ты являешься на самом деле ответом для меня. Но я также являюсь ответом для тебя. Поэтому мы и вместе. Toi, ma soeur, toi, mon frère, tu as les dons qui est une réponse pour moi et moi, j'en ai qu'une réponse pour toi. Voilà pourquoi nous devons être ensemble. Но все это цель для того, чтобы Царство Божие, оно усиливалось. L'objectif de tout cela est que le royaume de Dieu puisse prendre racine, qu'il puisse s'élargir, puisse s'étendre. Потому что все дары, все, что Бог дает нам в пользование, все, что Бог ставит в нашем распоряжении, цель, чтобы было укрепление Царства Божьего. Parce que les dons, tout ce que Dieu nous a donné, l'objectif est de renforcer le royaume de Dieu. Нету человека, который бы оставался таким, что у него нету никакого дарования от Бога. Такого просто нет. Il n'y a pas une personne qui peut dire qu'il est resté comme ça parce qu'il n'a pas reçu un don de la part de Dieu. Il n'y a pas ce genre de personne. Каждому, Chacun d'entre nous,
Каждому из нас Бог дал что-то. Chacun d'entre nous, Dieu a donné quelque chose. Бог дал тебе, Бог дал мне. Dieu t'a donné, Dieu m'a donné également. Если, возможно, ты не обнаруживаешь это, ты не замечаешь это, или ты не знаешь что, Et si tu n'as pas découvert ce que Dieu a mis en toi, ou bien tu n'as pas remarqué ce que Dieu a mis en toi et tu ne sais pas c'est quoi, молись об этом Богу. prie que Dieu puisse te le révéler. Молись, и Бог откроет тебе. Prie et Dieu va t'ouvrir. Это важно. C'est important. Понимать, что нету ничего своего у нас. De comprendre qu'il n'y a absolument rien qui nous appartient qui est en nous. Нету ничего своего. Мы пришли на эту землю такими, мы и вернемся к Отцу без ничего. Et nous sommes venus dans ce monde tel que nous sommes venus et nous repartirons vers le Père sans rien sur nous. Какой след ты и я мы оставим на эту землю? Quels sont les pas, quels sont les signes que toi et moi nous allons laisser sur cette terre? Какой след ты оставишь? Quels sont les pas, qu'est-ce que tu laisseras après toi? Какой след я оставлю? Qu'est-ce que moi je laisserai après moi? Хозяин придет, Le maître viendra и он спросит. et il demandera compte. Он спросит. Il demandera. И нужно будет ответить. Et il faudrait qu'il y ait une réponse. Нужно будет ему что-то ответить. Il faudra lui répondre. Конечно, ты можешь говорить, у меня не было времени. Bien sûr que tu peux dire que je n'avais pas le temps. И я могу ему сказать, что Господь, у меня тоже не было времени. Moi aussi, je peux lui dire que Seigneur, moi, je n'avais pas le temps. Это я могу тебе, брату моему, моей сестре, я могу тебе сказать, что честно, у меня не было времени. Но хозяину невозможно, потому что он знает на самом деле, как мы распоряжаем своим временем. À toi, mon frère, à toi, ma soeur, je peux dire que je n'avais pas le temps. Mais le propriétaire, le maître, il sait comment j'ai utilisé mon temps. И на что я это время израсходовал? Et sur quoi j'ai perdu ce temps? Как я употреблял это время? Comment j'ai profité ou bien utilisé ce temps? Мы не вечны на этой земле. Nous ne sommes pas éternels sur terre. Пока есть дыхание, Tant que nous avons le souffle de vie, давайте будем строить Царство Божие. nous allons bâtir le royaume de Dieu. Пока дыхание есть, до тех пор, пока Бог нам оставляет дыхание, значит, Он верит, что мы можем принести пользу Его Царству. Tant que nous avons encore la respiration, le souffle de vie, que Dieu nous permet de l'avoir, il croit que nous pouvons apporter une utilité dans le royaume de Dieu. Давайте служить друг другу тем, что Бог в нас положил. Nous allons nous servir les uns les autres avec ce que le Seigneur a mis dans chacun d'entre nous. Давайте служим этому миру тем, что Бог в нас положил. Nous allons servir ce monde avec ce que Dieu a mis en nous. Давайте продвигать все вместе Царство Божие. Nous allons ensemble faire avancer le royaume de Dieu. Бог любит нас. Dieu nous aime. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Бог любит меня. Dieu m'aime. Мы Его. Nous l'appartenons. Мы принадлежим Ему.
nous l'appartenons. Мы Его народ. Nous sommes son peuple. Мы в Его царстве. Nous sommes dans son royaume. Вы понимаете, везде это мы как-то Его царство, Его народ, то есть Он хозяин. Partout on entend, c'est lui, c'est son peuple, c'est son royaume, parce qu'il est le propriétaire. Я понимаю, ты мне сейчас скажешь, я брат Иисуса Христа. Амен, слава Богу. И я брат Иисуса Христа. Je comprends que tu me dis que oui, moi, je suis le frère de Jésus-Christ. Amen. Et moi aussi, je suis le frère de Jésus-Christ. Ты сестра Иисуса Христа, и я тоже. И я, ну, другие тоже сестры Иисуса Христа. Tu es la sœur de Jésus-Christ, oui. Les autres aussi, la sœur de Jésus-Christ. Но я думаю, что мы с вами понимаем прекрасно, что Бог остается Богом. Ты никогда не будешь Богом, я никогда не буду Богом, но Иисус также был Богом. Et nous comprenons avec vous que Dieu demeure Dieu. Toi, tu ne seras jamais Dieu et moi, je ne serai pas Dieu, mais Jésus était Dieu. Мы должны понимать эту грань тонкую. Nous devons comprendre cette frontière, elle est tellement mince. Иисус Христос мой брат. Амин. Jésus-Christ est mon frère. Amen. Однако, одна женская сказала ученикам, не вы меня избрали, я вас избрал. Un jour, il a dit à ses disciples, c'est pas vous qui m'avez choisi, c'est moi qui vous ai choisi. Может быть, говорит, а брат, почему такие слова, брат, мы же братья, при чем тут избрал, мы же с тобой братья. Tu peux dire, mes frères, comment tu peux utiliser ce genre de mots? Nous sommes des frères. Мы читаем, там мы не видим ударения. Но я не думаю, что там еще такая улыбка, говорит, не вы меня избрали, а я вас избрал, что вы шли и приносили плод. Я не знаю, как это было, но я думаю, что разговор был более серьезный. Et nous lisons cela, mais nous ne voyons pas où était mis l'accent. Je ne pense pas que c'est avec un sourire qui disait que c'est pas vous qui m'avez choisi, c'est moi qui vous ai choisi. Je n'étais pas là-bas, nous n'étions pas là-bas, je ne sais pas comment cela se disait, avec quelle intonation. Не вы меня избрали. C'est pas vous qui m'avez choisi, c'est moi. Я вас избрал. C'est moi qui vous ai choisi. И приносили плод, чтобы плод вас он прибивал. Pour que vous puissiez fructifier, vous apporter des bonnes œuvres et que vos œuvres demeurent. Итак, Et voilà. дорогая церковь, Chère Église, это то слово, которое я имел c'était la для parole нас que сегодня. j'avais pour aujourd'hui. Запомни, Tu dois retenir, Бог любит тебя, Dieu t'aime, Бог любит меня, Dieu m'aime, Бог любит нас всех. Dieu nous aime tous. 3 важных момента. Первое. 3 moments importants. Premier, Признавать, что все, что мы имеем, исходит от Бога. tu dois reconnaître que tout ce que nous avions vient de la part de Dieu. Нам нельзя никогда не забывать, что все от Него. Nous ne devons jamais oublier que tout ce que nous avons vient de lui. Молись, старайся раскрывать тот талант, который у тебя есть. Не прячь его. Когда он спрятан, никому не приносит. И от этого мне опять потом придется отчитываться за то, что я просто спрятал. Prie, demande, utilise, mets en application le talent que tu as. Ne le cache pas. Parce que si tu le caches, ça n'apportera pas une utilité. Et tu finiras par rendre compte de ce don que tu as. И последний. Et le dernier. Работай на созидание церкви, на созидание Царства Божьего. Никогда не будь человеком, который работает на разделении церкви или Царства Божьего. Travaille comme une personne qui travaille pour l'avancement du royaume de Dieu. Ne sois pas comme une personne qui apporte la division dans le royaume. Никогда не будь среди тех, которые служат к разделению Царства Божьего. Никогда. Ne sois jamais parmi ceux qui servent pour la division du royaume de Dieu. Но будь тем, который строит, который созидает, который продвигает, который дополняет тому, чтобы Царство Божие шло вперед.
Sois de ceux qui font avancer, qui renferment, qui donnent de l'utilité au royaume de Dieu, qui puisse aller de l'avant. Amen. Amen. Давайте помолимся немножко за это слово. Et nous allons prier pour cette parole. Господь, мы благодарим Тебя, спасибо Тебе, Господь Бог, слава да будет Тебе честь. Seigneur, nous te remercions, nous te disons un grand merci, la gloire et l'honneur reviennent à toi. Спасибо за это слово, которое Ты дал нам на сегодня. Merci pour cette parole que tu nous as donnée aujourd'hui. И помоги нам каждому, Господь, Et aide chacun d'entre nous, чтобы мы осознавали, что все, что мы имеем, pour que nous reconnaissons que tout ce que nous avions, все, чем мы владеем, Господь, tout ce que nous possédons, Seigneur, от Тебя. vient de ta part. И помоги нам, Боже, приносить плод для Твоего Царства. Et aide-nous à apporter de bonnes œuvres pour ton royaume. Помоги нам, Господь Бог, быть Aide-nous, Seigneur Dieu, добрыми строителями многоразличной благодати Твоей. d'être des bons bâtisseurs de ta grâce infiniment variée. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Помоги нам, как церковь, продвигать вперед Твое Царство. Aide-nous comme Église à faire avancer ton royaume. Помоги нам, Господь, как церковь, служить друг другу тем даром, который мы получили. Aide-nous, Seigneur, à servir les uns et les autres avec les dons que nous avons reçus. Господь, и мы не имеем страх, мы не боимся, но мы ждем, Господь, ей гради, Господи. Seigneur, nous n'avons pas peur, nous attendons. Oui, Seigneur, que tu viennes le plus vite possible. Гради, Господи. Viens, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Слава Богу. Дорогие братья и сестры, и у нас сейчас будет хлебопреломление. Et nous avons avec vous la table du Seigneur. Мы будем участвовать в вечере. Nous allons participer à la table du Seigneur. И здесь я просто хочу подчеркнуть сегодня одно слово, когда мы участвуем с вами. Это 1 Коринфянам 11 главу. J'aimerais soulever un point quand nous allons participer. C'est le 1er Corinthiens, le 1er chapitre. Первый Коринфянам, Le 1er Corinthiens, 11 стих, le chapitre 11, le verset 29. Написано здесь: «Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем». Car celui qui mange et boit indignement, sans discerner le corps du Seigneur, mange et boit son propre jugement. Дорогие мои, Chers frères et sœurs, я хочу, чтобы ты знал одно. je veux que tu saches une chose. Ты достойный человек. Tu es une personne qui mérite. Бог через Иисуса Христа вернул тебе достоинство. Dieu, au travers de Jésus-Christ, t'a remis ta valeur. Нету ничего такого, которое могло бы сделать, чтобы ты мог принимать недостойно. Ты приглашен. Это стол, который накрыт для тебя. Бог, Иисус, желает, чтобы ты участвовал. Он все совершил для тебя. Il n'y a pas quelque chose qui peut faire que tu ne peux pas venir. Tu es invité. La table a été couverte pour toi. Jésus a tout accompli pour toi. Поэтому подходи к заповеди Voilà pourquoi, достойно. en venant pour participer au commandement, tu dois venir avec la tête haute, avec une valeur. Бог простил все твои грехи. Dieu a pardonné tous tes péchés. Ты не грешник, Tu n'es pas un pécheur. ты праведник. Tu es un juste. Бог оправдал тебя. Dieu t'a justifié. У тебя нет осуждения, потому что Он не осуждает тебя.
tu n'as pas de jugement parce que Dieu ne te juge pas. On nabarod priнимai тебя, и он уже принял тебя. Bien au contraire, il te reçoit, il t'a déjà reçu. Недостойно можно принимать только если мы не понимаем то, что Иисус совершил на кресте. Nous pouvons ne pas être autorisés à prendre cela quand nous ne comprenons pas ce que le Seigneur Jésus-Christ a accompli pour nous. Иисус на кресте совершил все для того, чтобы ты сегодня с радостью, без угрызения совести мог принимать, вкушать от хлеба и пить от виноградного сока. Jésus a tout accompli sur la croix pour que aujourd'hui tu puisses participer à la table du Seigneur, prendre de son corps et prendre de ce jus de raisin. Поэтому пусть дьявол не лжет тебя. Voilà pourquoi que le diable ne puisse pas te mentir. Если вчера, позавчера, не знаю когда, ты понимаешь, я осознаю, что я где-то согрешил. Ты знаешь об этом, ты, каждый себя знает. Si tu te rappelles, hier, je ne sais pas quand, chacun d'entre nous sait, tu sais que quelque part que tu as péché. Ты просишь у Бога прощения. Tu demandes pardon à Dieu. Но мы просим прощения, если ты согрешил, если ты считаешь это ошибкой, если ты это считаешь, как бы, как правильно, или ошибкой, или какое-то, недопонимание, недоразумение. То есть, чтобы получить прощение, ты должен осознать, да, Боже, я поступил неправильно, и я согрешил. Et pour demander pardon, tu dois comprendre que tu as mal agi, et voilà pourquoi tu demandes pardon. Donc, tu ne dois pas penser que c'est juste une erreur ou quoi. Non, tu dois comprendre. Это просто слабость у меня такая. Это не слабость, согрешил. Но Бог за это тебя не судит. Он не говорит, это говорит, наоборот. Есть кровь Христа, она достаточно сильна, чтобы убрать любой грех. Ne te justifie pas en disant que c'est une faiblesse. Non, tu as péché. Dieu a fait que par le sang de Jésus-Christ est beaucoup plus fort pour te pardonner de tout péché. Иисус говорит такие слова. Омытому нужно только ноги омыть. То есть ты уже омытый, но можно тебе, если ты испачкал ноги, ты можешь еще только ноги омыть. Ты уже омыт. Jésus dit que tu as été déjà lavé. S'il faut laver, il faut juste laver les pieds. Омытому можно ноги омыть, потому что ты ходишь по земле. Celui qui a été lavé, on ne peut que laver les pieds parce que tu marches sur la terre. Но ты уже омыт весь. Mais tu as été déjà lavé. Поэтому будь достойным человеком. Прими с достоинством, без угрызения совести. Радуйся, что Бог приглашает тебя. Ты его invité d'honneur. Ты его, как правильно сказать, но ты, как его, уважаемый гость, или как сказать, самый крутой гость, который ждет. Sois content que Dieu t'invite, tu es un invité d'honneur à sa table. И прими с радостью участие в вечере сегодня. Et reçois avec joie en participant à la table du Seigneur. И пусть все, что в этом вложено, в этом хлебе, который есть его тело, и в этом виноградном соке, который есть его кровь, пусть все, что в этом вложено, оно придет к тебе, оно станет частью тебя. Et que tout ce qui est ici et dans le jus de raisin, que tout cela vienne en toi, que ça devienne une partie de toi. Amen. Amen. Давайте будем молиться. Voilà, nous allons prier. Господь, благодарю Тебя за этот хлеб, Seigneur, nous te remercions pour ce pain который есть Твое тело, qui est ton corps, ломимое за нас, qui a été rompu pour nous. который принял на себя все страдания, все муки. Et tu as pris sur toi tous les maux, tous les blessures. Благодарим, что Ты уже страдал, чтобы мы не страдали. Nous te remercions parce que tu as déjà souffert pour que nous, on ne puisse plus souffrir. Ты был измучен, чтобы мы не мучились. On t'a fait souffrir pour que nous ne puissions plus souffrir. Ты стал грешником, ты стал даже сплошным грехом, чтобы мы стали праведными. Tu es devenu pécheur et tu es devenu péché pour que nous soyons justes. Благодарим Тебя, что теперь все проклятие было на Тебе. Именно написано, что проклят всякий, кто висит на дереве. Ты висел, ты взял проклятие мира.
все наши проклятия на себя. Поэтому взамен это мы получаем благословение, и мы получили благословение. Значит, мы благословены. Et toute la malédiction a été sur toi parce qu'il est écrit qu'il soit maudit celui qui est sur la croix en bois. Mais tu l'as pris sur toi pour qu'aujourd'hui, nous puissions être libres. Спасибо тебе, Господь Бог. Merci Seigneur. Благодарим тебя. Nous te remercions. Благословен Боже также этот виноградный сок, Nous bénissons également ce jus de raisin который есть прообраз твоей крови. qui est à l'image de ton sang. Кровь твоя, которая пролилась однажды на кресте. Ton sang qui a été versé une fois sur la croix. И ты приобрел для нас одним приношением Божьим вечное искупление. Au travers de ce sacrifice, tu nous as pris. И Господь Бог, мы имеем спасение, мы имеем прощение грехов, мы имеем исцеление, мы имеем освобождение, мы имеем победу над врагом через твою кровь. Seigneur, au travers de ton sang, nous avons reçu le salut. Nous avons la victoire sur le méchant, la victoire sur l'ennemi. Nous avons la guérison. Благодарим тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. И пусть все благословения, которые сопровождают, которые включены в вечере, все духовные благословения Божьи придут в нашу жизнь. Que toutes les bénédictions spirituelles qui sont renfermées dans la table du Seigneur qui puissent venir dans notre vie. Пусть, Господь, уже все благословения материальные, которые открываются через общение с Тобой, через приобщение к Твоему столу, они придут в нашу жизнь. Et que toutes les bénédictions matérielles qui s'ouvrent quand nous sommes sur la table du Seigneur, que ces bénédictions viennent dans notre vie. Благодарим тебя. Nous te remercions. Мы принимаем с благоговением пред Тобой. Nous recevons cela avec honneur devant toi. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Пожалуйста, вы можете вкусить хлеба, пожалуйста. On peut prendre du pain, s'il vous plaît. И, пожалуйста, можно брать виноградный сок, пожалуйста, также. On peut prendre également le jus de raisin. Хочу сказать пару фраз, и мы будем молиться за приношение пожертвования. Je vais partager quelques phrases et puis par la suite, nous allons prier pour les offrandes et pour la dîme. Знаете, Библия сказала, мы сегодня прочитали с вами, что мы должны служить каждый тем, что мы получаем от Бога. Nous avons lu avec vous que nous devons voir ce que nous avons reçu chacun d'entre nous. В Ветхом Завете мы читаем, что Бог нам дает силу приобретать богатство, а также или еще финансы. Dans l'Ancien Testament, nous lisons que Dieu nous donne la force d'avoir des biens. И все, что мы имеем, мы признаем, что это от Него приходит. Et tout ce que nous avons, nous reconnaissons que ça vient de sa part. И мы читали, что мы с вами являемся добрыми домостроителями многоразличной благодати Божьей. Et nous avons lu avec vous que nous sommes des bons bâtisseurs de la grâce infiniment variée de Dieu. Мы являемся добрыми домостроителями. Nous sommes des bons bâtisseurs. Значит, мы строим наши дома, мы строим дом. Nous bâtissons notre maison, nous bâtissons une maison. Дом, который мы с вами строим, это также дом духовный, это церковь Божья. La maison que nous construisons, que nous bâtissons sur une maison spirituelle, c'est l'église de Я Dieu. просто хотел обратить внимание, что пока мы на земле еще будем, серебро всегда будет ходить по этой земле. J'aimerais juste prêter l'attention, tant que nous allons être toujours sur la terre, le silver, on aura toujours besoin. И деньги, которые мы имеем, или же финансы, или же богатство, которые мы имеем, L'argent que nous avions, ou les finances, ou bien tout ce que nous avions, они тебе принадлежат. Но также в том же ракурсе, что тебе Бог дает возможность их иметь. cet argent, ces richesses t'appartiennent. Mais c'est dans ce raccourci qu'il faut prendre que Dieu te permet de les avoir. И если мы же являемся с вами домостроителями,
Et si nous sommes des bons bâtisseurs, ты можешь сам подумать, какое твое участие в финансовой жизни твоей церкви, где ты являешься членом церкви. tu peux penser toi-même quelle est ta partie financière dans le bâtissement de l'église. Мы понимаем, что в церкви есть духовная часть, но есть также часть материальная. Есть расходы, есть все. Церковь – это церковь. Nous comprenons qu'à l'église, il y a une partie spirituelle et il y a une partie matérielle là où nous avons des dépenses. L'église, c'est l'église. Мне всегда интересно верующие, которые любят Слово Божье, но когда речь идет о финансах, они начинают нервничать. Toujours intéressant de regarder les chrétiens qui aiment la parole de Dieu. Quand on commence à parler des finances, de l'argent, ils commencent à ne pas avoir la foi. В Библии очень много говорит о финансах. Посмотрите внимательно, мы говорили притчи, это речь о финансах. Même aujourd'hui, nous avons partagé le proverbe, on parlait des finances. Ты христианин, я христианин. Tu es un chrétien, je suis chrétien. Мое отношение к людям не зависит от того, что я там читал, видел или не видел. Я стараюсь так не строить отношения. Ma relation avec les personnes ne dépend pas de la somme que je vois, combien ils ont donné. Non, j'essaie de bâtir la relation pas de cette façon. Слава Богу, что он жертвовал тем, что он смог жертвовать 500. Avant tout, on va dire gloire à Dieu parce qu'il a pu donner par rapport à ce qu'il a reçu. Но с другой стороны, Mais d'autre côté, когда мы говорим о верности, quand nous parlons de la fidélité, я не беру десятину, я беру благодать, о которой мы говорим часто. Je ne prends pas la dîme, je prends la grâce. Если мы будем пойти этим путем, смотрите, я вам дам только подумать этим. Иисус говорит, кто смотрит женщину с вожделением, тот уже согрешил. Раз. Просили тебе одну рубашку, ты дай и две рубашки. Просто тебе идти одним поприщем, ты иди двумя поприщами. Jésus a déclaré que si tu as regardé une femme avec les jupes de la convoitisée, tu as déjà péché avec elle. Si on t'a demandé une chemise, donne deux. Si on t'a dit de faire une, tu dois faire deux choses. Вы просили, допустим, идти 100 метров, помогая неся вещи, ты иди 200 метров, неся эту тяжесть. On te dit d'aider pendant 100 mètres, vas-y avec une responsabilité, tu as fait 200 mètres. И если мы говорим, что десятина – это закон, Et si nous disons que la dîme, c'est la loi, хорошо, давайте будем действовать по благодати. mais voilà, on va maintenant agir par la grâce. Если взять в этом ракурсе, знаете, интересно, верующие, мы очень подбираем, мы берем благодать, когда нам очень выгодна эта благодать, но давайте благодать тоже в финансах тоже. Благодать всегда идет больше, чем десятина, чем закон. Souvent, les chrétiens vont prendre la grâce quand ça les arrange. Mais dans ce cas, prenons également la grâce pour les finances, parce que la grâce va plus loin que la loi. Другими словами, если ты говоришь, что десятина – это закон, мы по благодати, хорошо, тогда благодать должна идти больше, нежели десятина. Si tu dis que la dîme, c'est la loi et que nous sommes par la grâce, marchons maintenant dans la grâce parce que la grâce est plus que la loi. Дорогие, давайте будем верными Богу в даяниях. Chers frères et sœurs, soyons fidèles à Dieu dans nos œuvres. Будь верен Богу в десятинах твоих. Это для твоей пользы, прежде всего. Sois fidèle à Dieu dans tes dîmes, c'est d'abord un pour ton utilité à toi. Давайте будем верными Богу. Soyons fidèles à Dieu. Никогда не нервничай, когда речь идет о финансах. А зачем нервничать? Это же тоже Слово Божье. Это тоже, как я верю, как я финансы, как я исцеление. Есть много тем. За все темы, все ради. Только за финансы начинается. Это не надо. Это благодать. Мы принимаем благодать. Мы даем. Il ne faut pas s'énerver quand on parle de finances, c'est la grâce. C'est une parole comme nous parlons de la guérison ou bien de parole de choses, c'est la parole de Dieu. Интересно, когда, знаете, Бог, интересный Бог, Он сделал такой эксперимент важный. Люди, которые не работали полностью, и Бог дал им зарплату. Вот, ты не работал, ты отдыхал, ну, отдыхал, имеется в виду, но и Бог дал тебе все равно деньги. Вот. Интересно. Верны ли
вы были в своих десятинах. В этот момент, когда деньги пришли, то есть ты не работал, ты не трудился, они пришли все-таки. Где ты был верен или нет? Я не спрашиваю, ты сам себя просто спроси. Tu peux te poser ta question toi-même. Tu n'as pas travaillé, mais Dieu a fait les choses que l'argent t'est venu, on t'a payé, tu étais à la maison. Tu peux te poser la question, est-ce que tu étais fidèle dans tes dîmes en ce temps-là? Пусть Бог благословит каждого из нас. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre nous. Жертва всегда можно, все координаты там есть на странице церкви, поэтому, пожалуйста, пусть Бог благословит наши и ваши даяния. Мы благословим эти семена, которые мы будем сеять после собрания. Пусть Бог хранит и благословит нас. Аминь. Et nous pouvons s'aimer. Les coordonnées de l'Interact se trouvent sur notre page Facebook. Vous pouvez faire vos paiements. Nous bénissons ces semences. Que le Seigneur nous bénisse. Amen. Слава Богу. Свой путь мне яви, и пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.